Васильевич, не нарушайте наш сценарий. Мы вам дадим слово, когда придет ваша тебе ваше время. Сейчас люди выскажутся. Мы зачитаем проект резолюции. И дадим вам слово. Кто вы такой? Ну давайте. Я ты надумал, там Шабан. Шановни, я... Надежда я -а, вас прошу. прошу. Андрей Васильевич, я вам не дам слово, пока вы не пойдете. Нашому сценарію. Зараз ще пара виступаєш, ми зачитаємо проєкт резолюції. І, пожалуйста, ми вас будемо приглашати до слова. І ані вас вислухають. Они... Я вам дам слово і з удовольствием вас вислушити. У немає часу. І в нас теж немає часу. Наші повороди діти. Я вас дуже прошу. Я не воспокоитесь. Вы да, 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 у вас да, будут люди... Так. Только не надо руками махать. Я, раз скажу. Я вам не дам слово сейчас. Я вам только дам ты, слово тогда, когда придется... Ну что, вы такой человек? Да. Вы, вы, прямо вы меня вы, удивляете. Вы Они вы... вас выслушают. Вы не